убийство произволением бы убийца совести душевной, оживил плод твоего на луковыми моими душа Каянная, всех садите людей не и жертву прочную не потребуем которые вложено маленький кусочек моего сердца. Но сегодня дорогие мы пришли в особый день и о чем и нужно говорить. когда мы открываем страницы совершенной книги Библии. мы находим такие слова. И еще за 800 лет до Рождества Христового у совершенной книги Библии пророка Исаи в его книге записаны такие господни слова «Глаголи ты беззаконие своя, прежде и оправдаешься». И не только эти за 800 лет Рождества Христова имели силу слова. Они...